Всем привет, с вами Леонбой, и сегодня покажу, как сделать механический камин. Смотрите сами на его размер, какой он маленький. И включается он с помощью одного рычага. Когда мы нажмем один раз на рычаг, он у нас автоматически включается. А когда мы нажимаем на второй раз рычаг, он у нас выключается с помощью поршней. Ну как с помощью поршней? Поршни двигают, и огонь тушится. Думаю, вы поняли. Смотрите, сколько механизм занимает. 2 блока, это считая раздатчики и поршни. И давайте приступим. Как его построить? Чтобы построить, нам нужен любой блок, рычаг один, раздатчиков, адский камень, красная пыль, липкий поршень и красный факел. И давайте его строить. Чтобы построить, нам надо сделать вот такую штучку. Если вы хотите, вы можете сделать сколько хотите в ширину. И, короче, классно. Так, мы сделали так. Барашки, уйдите. Барашки. Тут нет выбора. Уйди. И ты уйди. Все. Мы берем раздатчики. Ставим 2 раздатчика вот сюда. Копаем 3 блока вон туда. И ложим 2 липких поршня. Потом берем адский камень. Ложим вот так. Так, сделать так. Все. Берем рычаг, ставим вот сюда. Ставим вот сюда один блок. Берем красную пыль. С помощью шифта проводим их по раздатчикам. И с помощью шифта ложим сюда красный факел. И самое последнее, чтобы они загорелись, нам надо 2 зажигалки, чтобы их как зарядить. В каждый раздатчик ложим по одной зажигалке. И продемонстрируем. Включаем, он у нас зажигается. И когда отключаем, он у нас потухает с помощью поршней, как я это и говорил. Ну и все, дорогие друзья, с вами был Леонбой. Смотрите следующее видео. Думаю, в следующем видео я буду рассказывать о другом механизме. Думаю, это будет уже автоэкипировщик, да. И в следующем видео будет еще намного круче. Всем спасибо за просмотр. С вами был Леонбой. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.